Шестеро молодых ученых сошлись в битве на сцене ночного клуба и рассказывают о сложных вещах простыми словами. Как понять этот сложный язык науки? Наверное, многие из нас задавались таким вопросом. Зачастую ученые термины вызывают у людей скуку, но те, кто знакомы с проектом Science Slam, так не считают. Этот сравнительно новый формат проведения научных конференций быстро обрел популярность и стал международным. Выступающим дают абсолютную свободу действий на сцене. Хочешь шути, хочешь эксперименты проводи, главное, чтобы все было понятно. Понятно и интересно. Это довольно непростая задача. Мало того, что участники должны уложиться в 10 минут, так им нужно еще и перевести свою речь на язык обывателя. Честно, тяжело. То есть, был какой-то такой вот переломный момент, когда вот можно, нужно было рассказать. Это как-то вот так, чтобы вот, а, затянуть людей своей энергетикой, чтобы вот они поняли, что вот это вот необходимо. То есть, это нужно, и это очень интересно. В нашем городе саундслэем проводится уже в пятый раз. В последнем слэме уходящего года участники и зелья варили, и порошки смешивали, и космическую энергию обсуждали. В общем, ударились кто во что горазд. На такую вечеринку в ночном клубе случайно не попадешь. А если это случится, то точно будешь шокирован тем, что происходит. Не обошлось и без новогодней тематики. Зрителям предлагали разгадать незатейливые загадки, а в награду самые активные получали приятные подарки, одним из которых был целый пакет мандаринов. А вот слэмеры боролись отнюдь не за цитрусовые. Победитель получает переходящий приз, боксерские перчатки, ну и, конечно же, народное признание. Лучшего ученого определяли традиционно аплодисментами. На этот раз им стал Александр Кузин. Он довольно креативно представил публике свой проект «Гибко по-русски» и завоевал сердца широкой аудитории. Ну, а от, вот этого, от ну, конечно же, они оправдывают наши ожидания, очень круто. Великолепно и божественно, по сравнению с некоторыми Чудесно. предыдущими Science сламами Идеально. Это очень интересно узнать о некоторых таких вещах с, немножко с, другого, с другой стороны. Вот, мне нравится, да, очень Спасибо. здорово. Следующий Science Slam проведут уже в новом, 2015 году. Любите науку и проводите время с пользой. Ольга Царегородцева, Юрий Артемьев, Павел Обламонов, телеканал «Молоко».